Когда возникает сухой кашель? Какие травы помогут? Что можно применять еще? Смотрите видео до конца, поможем разобраться, чем лечить сухой кашель. Кашель – это защитная реакция организма, усиленный выдох, направленный на выведение из дыхательных путей раздражающих агентов. Если в ответ на развитие их происходит образование слизи, то при кашле выделяется мокрота, такой кашель называется влажным. Когда секрет не выделяется, говорят о сухом кашле. Сухой кашель вызывает гораздо больше неприятных ощущений, часто бывает болезненным, интенсивным, сопровождается головной болью, повышением артериального давления. Для лечения его применяются различные средства, способствующие образованию слизи, смягчающие раздражение. Когда возникает сухой кашель? Сухой кашель может быть проявлением вирусных и бактериальных респираторных инфекций, протекающих с температурой, интоксикацией, катаральными симптомами. Аллергии, когда аллергены раздражают дыхательные пути, приводят к сужению просвета бронхов, трахеи, гортани. Попадание в дыхательные пути инородного тела, забросы в пищевод и глотку желудочного сока при гастрите и рефлюксе. Некоторых форм воспаления легких и плевры, нервного расстройства, влияние медикаментов, гипотензивных средств. Для того, чтобы успокоить сухой кашель, используются средства, подавляющие кашлевой рефлекс, смягчающие и увлажняющие слизистые, способствующие образованию мокроты. В данной ситуации помогают и народные средства. Приглашаем подписаться на канал, хотим помочь вам в выборе народных средств для лечения. Какие травы применяются? Используются специальные сборы и отдельные травяные напитки. Хорошо себя зарекомендовали. Отвар из листьев мать-мачехи, корня алтая и травы душицы. Настой из подорожника мать-мачехи, солодки. Мелисса и мята, добавленные в чай. Листья и сухие плоды малины и земляники. Липовый цвет, тысячелистник и чебрец. Девисил и багульник, аптечная ромашка. Это только наиболее часто употребляемые и широко распространенные растения. Приготовление средств происходит путем заливания кипятком столовой ложкой сырья на стакан воды и настаивания их в течение 2 часов. Применять следует в течение дня по 50-100 мл 3-4 раза в теплом виде. Травы обладают противовоспалительным, спазмолитическим, отхаркивающим действием. Способствуют образованию секрета и смягчению сухой слизистой. Напишите в комментариях, какие травы или другие средства используете вы при сухом кашле. Что можно применять еще? Для устранения интенсивного сухого кашля, улучшения состояния внутренней оболочки дыхательных путей, нейтрализации возбудителей, уменьшения раздражения проводятся такие процедуры. Употребление горячего черного или зеленого чая с медом или лимоном, либо теплого молока с добавлением соды или боржоми. Проведение ингаляций с эвкалиптовым маслом, отваром ромашки. Применение инжира, сваренного в молоке. При этом употребляются и ягоды, и обогащенное плодами молоко. Ножные теплые ванны с горчицей. Растирание грудной клетки веществами, имеющими прогревающее свойство. Можно использовать барсучий или медвежий жир. Любые тепловые процедуры следует проводить исключительно при нормальной температуре тела. На фоне лихорадки возможно развитие осложнений, повышение нагрузки на сердце, ухудшение самочувствия. Среди продуктов питания есть такие, которые успокаивают сухой кашель. Это молочная каша с маслом, картофельное пюре с молоком. Перед тем, как пробовать лечиться или оказывать помощь родным народными средствами, следует посоветоваться с лечащим врачом.